Всем здравствуйте! У нас сегодня уже 27 декабря 2023 года. Спали мы, слава богу, спокойно, но у нас сирена за сиреной, ребята. Вчера тоже было минимум, наверное, 5 сирен, если не больше. Небо, посмотрите, как затянуло. Только мы с Ксюхой надумали идти в магазин на прогулку, у нас затянуло небо и просто, как вы видите, тучи, огромные тучи. Будет, наверное, дождик, скорее всего. Температура была с утра плюс 5, но видно, погода меняется. Возможно, будет снег. Собачулечки проснулись, гуляют наши хорошие, покушали. Вот. Вчера мы тоже ходили в Сити-молл, поехали с Ксюшей на маршрутке. На маршрутке, конечно, очень долго этот процесс у нас. Делали как раз до тревоги и дома. Сегодня мы никуда не выходили. Дома Ксюшенька, скажем так, покушала, собак тоже я покормила. И как-то такой, вот пока мы собрались, тут погода резко начала меняться. Как штормовое предупреждение. Вчера вечером, кстати, я читала об этом, не думала. Вот, действительно, погода поменялась. Не думаю, что нам сейчас стоит идти с ней, потому что, скорее всего, не пойдем. Я вам показываю, что вот творится. Посмотрите на Иву. Ее просто в разные стороны рвет. Вот. Ветер очень сильный, ребята, не знаю, сколько там вот, показания какие, но хороший ветер довольно-таки. Наверное, мы все-таки не пойдем. Тогда уже завтра сходим в магазин, будем сейчас дома, будем заниматься. Вот. Дождя не страшно, понятно, даже если дождик начнется, можно взять зонтик, но ветер очень сильный, ветки, старые деревья падают. Это никто не отменял. У нас в Запорожье много очень старых деревьев. И ветки тоже отламываются, падаются. Возможно, мы будем дома. Будем сейчас заниматься с доченькой. Всем хорошего дня, настроения, до вечера. Всех благ, ребяточки, до свидания. Идем мы на прогулочку с доченькой. Погода замечательно. С подарочком. Садись на нас. Успели мы купить с Ксюшкой. Сейчас будем домой ехать. Купили кофе. И американо купила. Ксюшенька купила шоколад. Белый шоколад. Давай ручку. Мы в Ашане. Успели купить. Успели. По 2000. 1400. Брит-кэр. Да, получше. Да, это супер премиум. Там Рыбка. другой.
И всем хочу пожелать любви в сердечке, мира нам всем. Хочу пожелать терпения, чтобы мы все это выдержали. И позитив.